У вас же барабаны его стоят, выводы там, и вы понимаете, у меня на шлице одеваются, а у других производителей на вал одевается просто барабан, а ты прижимным кольцом его должен затянуть. Вот в таких вещах он может застопориться и не дотянул, он у тебя не шлифует. Нам приходилось как бы с этим чуть-чуть мучиться. Здесь решение у него нам понравилось. И второе, то, что 2 чашечных узла, я просто ускоряю время работы. Не надо, я поднял полчашечный узел. Когда мне изолятор делать, я просто его поднял и ничего не меняю. Вот, я на этом же станке, если у меня более должна быть деликатная шлифовка, я 320-м прохожу изолятор. Я 240-й даже не ставлю. Это имеется в виду, если вот у вас там есть, знаешь, пирамидками, у вас тоже есть же такая фрезеровка, типа пирамиды. У меня ребята двери делают. Вот им как деликатно, я им как раз изолятор проходил 320-й.